Если вам часто приходится лечиться от кашля, я рекомендую приготовить лекарство на весь год. Вы будете точно знать, что в нем нет посторонних добавок типа консервантов. Весь процесс приготовления под вашим контролем. Сироп от кашля можно долго хранить, а помогает он ничуть не хуже тех, что продаются в аптеке. Но придется выехать подальше от города за чабрецом. Средний пучок цветущего чабреца промойте, обсушите и мелко нарежьте. Залейте 2,5 стаканами воды и варите на умеренном огне, пока жидкость не упарится наполовину. Остудите, процедите отвар, отожмите в него сок от 50 грамм чеснока и добавьте 300 грамм натурального меда. Хорошо перемешайте. Храните в плотно закрытой посуде. Принимайте от кашля по 1 чайной ложке после еды. Сироп в таком виде хорошо помогает и при простудном кашле, и при хроническом бронхите. Если вам не нравится присутствие в сиропе чеснока, можно готовить лекарство и без него. Сироп лишь слегка потеряет в целебном действии, но все равно вылечит.